Я пролетел, как фанера над Парижем. Я пролетел, как фанера над Парижем. Ну как, потрахались? Нет, я пролетел, как фанера над Парижем. Фанера, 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 фанера. Возникло выражение «пролетать как фанера над Парижем». Здравствуйте, вы спрашивали, кто пролетел как фанера над Парижем? Не сомневаюсь, что большинство из вас хотя бы раз в жизни слышали устойчивые выражения в разговорном русском языке, означающие упущенную возможность получить что-либо. Но как-то на ум пришло выражение «пролететь как фанера над Парижем».